прийти к миру в голове? Это невозможно в женском теле. Да и в мужском тоже невозможно. Но стремиться к этому надо. Как говорил кто-то из мудрых, всех книг не перечитать, но стремиться к этому надо. Кто-то про другое это говорит, но стремиться надо. Как прийти? Самый верный способ – это медитация. Я могу исключать любые практики. У меня очень большой арсенал практик, которые я делаю, но медитацию я почти никогда не исключаю. То есть утром помедитировал, вечером. Это самый верный экологичный способ обрести мир в голове, состояние первичного баланса, состояние истинного спокойствия, умиротворения ума. И это всегда сильная позиция и для мужчины, и для женщины. Спокойствие.